Смирение. Бог гордым противится, а смиренным дает благодать. Смирение без веры не бывает, а гордость – недоверие горький плод. Лишь тот, кто верит, тот и побеждает свою грехом испорченную плоть. Смирение – совсем не мягкотелость, не подавки, не слабости прием. Смирение – это мужество и смелость, послушным быть Создателю во всем. Сам Иисус – пример для подражания. Во все века и для народа всех, смирив себя на крестные страдания, Он шел за нас, за наш расплачиваться грех. Смирение, послушание и милость – вот три подруги истинной любви. О, как бы наша жизнь обогатилась, когда бы с ними мы дружить могли! А гордость мира сердцу не приносит. Падений громких всех оно исток. Она, увы, прощения не просит, а потому противник гордым Бог. Смиренным благодать свою даруя, прощая, говорит душе, живи. Господь достоин славы, аллилуйя! Признание Он достоин и любви.